Как часто вы разговариваете со своей душой? Мы так заняты, мы все время спешим, нам все время некогда, нам некогда остаться даже на несколько минут наедине с собой. Когда мы разговариваем со своей душой? И нужно ли это делать? Это очень важно, говорить со своей душой, потому что тогда мы поймем свои истинные цели, свои истинные желания, свою истинную миссию. Душа раскроет перед нами нашу истинную сущность и нашу божественную природу. Вот почему так важно разговаривать с душой. И вот почему так упорно вас отвлекают от этого. Как принять все в своей жизни? Тяжести, страдания, испытания, несправедливость. Когда вы заслуживаете большего, когда вы достойны, когда вы хотите большего, потому что вы по праву своего рождения изобильные и свободные. Но в действительности этого нету. Так как же принять свою жизнь, если она так несправедлива к вам? Как же жить с горечью в душе? Как жить, чувствуя несправедливость вокруг вас? И вот здесь очень важен разговор со своей душой. Научиться говорить со своей душой – непростое дело. Потому что часто мы не слышим свою душу и не понимаем, что она хочет. Потому что ум доминирует в нашей жизни. И когда мы научимся говорить со своей душой, мы начнем больше понимать самих себя, свои истинные желания и истинные цели, а не те, которые навязаны нам обществом. И когда мы жалуемся на свою судьбу и недовольны ею, тут очень важно понять, что перед воплощением на этой земле наша душа сама выбрала эти обстоятельства, эти уроки для того, чтобы пройти их и эволюционировать. Потому что самая главная миссия души — это эволюционировать и вознестись к своему источнику, откуда она пришла, и соединиться с источником Абсолюта. И когда мы жалуемся на свои обстоятельства жизни и недовольны чем-то, в любой сфере, это может быть отношения, финансы, здоровье, работа и так далее, то тут надо задуматься, что все это дано не случайно. Случайности нету в нашей жизни. Все, что происходит в нашей жизни, это наш выбор, который когда-то сделала душа перед тем, как воплотиться, потому что она хотела пройти эти уроки, она хотела их пройти и эволюционировать. Но когда мы воплощаемся, мы обо всем этом забываем, мы не помним этого. И мы начинаем проходить наш жизненный путь как с белого листа. Поэтому, когда мы понимаем это, что все обстоятельства в нашей жизни выбраны нашей душой для того, чтобы пройти эти уроки, то мы можем принять это, как бы тяжелы они ни были, эти обстоятельства. Мы можем их принять, потому что это был
выбор нашей души. И все эти страдания и несчастья, которые мы испытали, они сделали нашу душу сильнее, они ее пробудили от сна и закалили, и помогли ей эволюционировать для того, чтобы вознестись. И тогда мы учимся на других людей смотреть так же, потому что другой человек — это тоже душа, которая тоже проходит свой какой-то жизненный путь и тоже ошибается. И, возможно, еще там душа не проснулась. Душа пытается с ним говорить. Душа пытается через эти страдания, через эти лишения, через эти тяжелые обстоятельства жизни пробудить этого человека, чтобы он, наконец, услышал себя, истинную свою природу, истинное свое предназначение, истинные цели, истинные желания. И тогда нам легко и с любовью можно принять наш жизненный путь, каким бы он ни был, и быть благодарными за то, что мы имеем, и за то, что мы испытали или еще испытываем. Наша душа стала сильнее. Если человек не озлобился, если он не стал жестоким, потерял человеческий облик, если он сохранил свою душу, то тогда душа пробудилась, тогда душа прошла этот путь и вынесла уроки. Вот что было ей важно, вот для чего она воплотилась на планете Земля, которая считается одной из самых сложных, если не самой сложной, для прохождения души. Поэтому люди, которые испытали клиническую смерть и встретили душу, которая вернулась с планеты Земля, они чувствовали, какая эта душа сильная, какая она стала прекрасная, потому что она прошла этот путь, и она эволюционировала, она прошла эти уроки, которые ставила перед собой. И тогда, глядя на свой жизненный путь, мы можем с благодарностью смотреть на все наши испытания, потому что они закалили нашу душу и пробудили в ней безусловную любовь и принятие. И тогда наша душа прошла эти уроки. Если мы смогли, несмотря ни на что, открыть свое сердце и испытать эту безусловную любовь, принятие и благодарность,